На одном из объектов заменили отопление, установили коллекторный узел. Идет ввод, воздушники и два коллектора. У нас 4 радиатора. Соответственно, щиток будет спрятан в стену, монтирован, и будет спрятан в шкафу. Вот такие симпатичные радиаторы. Подключение у нас нижнее боковое правое с термоголовкой мультифлекс. Можно его подключать как снизу, так и сбоку. Мы подключаем сбоку, так как прячем все выводы в стену. И, соответственно, не нужно будет портить напольное покрытие лишними отверстиями, и мусор не будет скапливаться.